Скажите, Ирочка, вам никогда не хотелось повалять дурака? Нет, никогда. Я очень серьезный человек. Подержите портфель. Пусть прыгают выше себя, как кузнечики. Силой своей поэтической фантазии ты оживил меня, вырвалась из легенд, снова небо, море. О, юный Орфей, благодарность за возвращение к жизни я тебе спою. О, стоп. Я хорошо помню, что от ваших песен погибло немало достойнейших людей. Так что я вас прошу, не надо. Ты трус. Я могу ответить. Попутного ветра тебе в столешницу. Всего хорошего, прекрасный приятель. Громом первым я призываю день, который завтра будет, и призывая говорю, все будет так, как я велю, все будет так, как я задумала сначала, когда впервые эта песня прозвучала, когда под радугой вспыхнула впервые на крае моря. Потухшие вулканы, и время холодной замедляет на мгновение, и даже Млечный Путь у ног лежит покорно, как щенок, молчанием вечности и тайны дна морского, и бесконечной силой музыки и слова. Я призываю день, который завтра будет, и призывая говорю, все будет так,
как же ты теперь поступишь? Ну что, Радуга, с краской все в порядке? С краской все в порядке.